Центр Кисловодска, друзья, улица Островского. Классный дом, практически 90 метров, это жилая площадь, там несколько строений. Приходите, мы вам обязательно покажем. Я продолжаю снимать, это сад, у нас 4,8 сотки, а самое классное, что дом-то практически в центре города, в центре Кисловодска. Друзья, дом на Островского интересен тем, что здесь строил его известный Камнетес, который реставрировал курортный бульвар. Вы можете себе представить, 4,8 сотки, несколько строений и рабочий камин из настоящего классного красивого камня. Шикарная картина в этом доме, которая есть не в каждом доме. Она нарисована маслом, она оригинальная, шикарного художника. Вообще, продавая кисловодскую недвижимость, мы клеим такие баннеры. Клеим баннеры, и где вы едете по кисловодским дорогам, увидите дома с такой желтой вывеской, вы должны знать, что это золотые ключики. Дом на Островского, звоните мне, мы вам покажем.